Внимание. Я что-то говорю, Пойди. А еще чуть-чуть. А мы стреляем. А, я понял, зачем они. Стрелок закончил. Если закончил, разрядить. Осмотрено. Его готов? Внимание. Именно знаешь, фишка в чем была? Мне такой чувство, патрон поддает. Если ты просто стоишь, но я не люблю подбивать. Если подбивать, то что ставишь сделать, не дай бог, вот выскочит беру. сейчас попробуй с этой стороны, стреляй с таким же. Нет, завалили, ладно. Нет, почему? Все, разрядить. Посмотрим. Контрольный. Время 53:14, 1 бабка.